Ми бажаємо усім гарного настрою. Гарного настрою ми бажаємо усім не випадково, тому що осінь дуже часто навіює такі сумні, якісь думки в голові, сумні спогади. Чи завжди це так? Ми запитаємо у нашої гості. Це Лариса Мошинська, практичний психолог. Ми вас вітаємо, пані Ларисо. Дякую. Дякую, що прийшли, не заважаючи на якусь сумну погоду. Да. Скажіть, чому осінь така сумна погода для усіх? Можливо, ну, тільки для нас, а так, э а так ми всі. Ну я думаю, что, наверное, вряд ли для всех она сумна погода. Я думаю, что как бы есть же люди, которые традиционно, помните, у природы нет плохой погоды. Mm -hmm. Каждая погода благодать. Вот. может, э -э специально специальных, то есть так на чтобы не расчиривалась. Ну да, потому что, ну видите, я думаю, что грустная она становится только по сравнению с летом, потому что лето это отдых, лето это каникулы, отпуск, да, это пляж, это яркие наряды, это, ну а а осень конечно она потише. но я думаю что э, значительной части населения страны мира там это погода тоже вот до души вот мне например точно до души подобаетесь да да я люблю осень мне все эти дожди зонтики вот это даже вы же знаете, лекари говорят, что в оцены начинается депрессивный стан у богатых ну, людей. Да, да. это, Як это с ним ну, как и весной, подождите. Но точно так же а они же говорят, что весной... Розвитают. А депрессивный стан тоже очень даже как бы, да. Вот эти обострения всех этих заболеваний и психосоматических особенно весной и осенью почему-то считается. Вот так вот, классическое. Ну, угу. В классике жанра. Как Можно побороты. Ну конечно. ну, конечно. Я думаю, что просто не надо полагать э, борьбу на кого-то другого. Надо как-то самому вот с этим что-то пытаться делать. Я, мы уже когда-то говорили, что все, ну, почти все эти рецепты, они достаточно банальные и простые, понимаете? Но почему-то никто их не делает. Хотя, ну, хорошо, очень мало людей как бы вот этим занимается, потому что для того, чтобы хорошее у тебя было настроение, надо же этим заняться. Понимаете, да? Ну а мы же заняты чем? Работой, семьей, учебой, что там, ну, плануванием. да-да-да, выполнением. Мы бегаем, бегаем. Угу. Да? А можно же как бы еще, если немножечко вот этого внимания и времени для себя, ну, например, хороший вопрос, что ты хочешь? В себе, в самом да, в себе? Да, запитати. да, вот, да. Угу. И чтобы не сомневались, вот когда... Некую ответную треба самому себе дать. А вот ту, которую вот ее надо достать. Потому что, ну, не знаю, как, э, как бы в обычной жизни, но вот в работе, если ты приходит человек на консультацию, и там у него что-то, ну, вот не совсем так, и спросишь, что ты хочешь, он говорит, я ничего не хочу, я хочу покоя. Почити, да выстав тысячу. Это очень часто люди да, говорят. Да. И чтобы на них никто не заглядывал. Совершенно не, не Тогда, надо дать себе эту возможность, но ее надо и Да. А каждый человек говорит, а когда и как? Я могу это сделать. Я же там не вот завтра uh -huh. вот это, послезавтра вот это, потом еще. Ну, вот видите, и это такой простой вариант. Тогда ну, этот, эм, эта усталость, она накапливается. А усталость, к сожалению, как и вот депрессивное состояние, они имеют кумулятивный эффект, то есть они накапливаются. Да? И чем больше. То, что не в один момент да, мы да, стоим да, да. в томленном и да, депрессивном. Совершенно верно. И вот чем больше мы машем на себя рукой, да, ничего страшного, вот еще вот это вот сделаю, да, и тогда э, вот почему-то вспомнилась. Э, да. Когда вспомнилась вот один близкий мне человек, который все время вот это все время ну женщина пожилого ну пожилого да пожилого возраста, да, и которая вот это еще постирать, вот это еще двор подмести, ну вот еще вот там вот то да, и инсульт, да, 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 да. Поэтому как бы все эти разговоры, они вроде бы мы так с вами легенько и веселенько разговариваем, но на самом деле они не особо имеют такой как бы исход, потому что если на себя не обращать внимания на свое состояние особенно, вот хорошо еще, я так думаю, что в природе все так придумано, что когда вот эта усталость, эм, ну депрессия даже не говорим, усталость будем говорить накапливается, то что начинает происходить, человек начинает болеть. Да? То есть э, система говорит ему о том, что что-то надо зуб делать. Что да. да, Уже, зуб уже совершенно... подсказывает сам организм. Да, что да, ты да, земной да. Робишь? Совершенно верно. Но человек что, ну среднестатистически говорит, да та ладно там все болеют, сейчас такое время, плохая еда, не то не та вода, вот и там болею. Uh -huh. Но я совершенно в корне okay. не согласна, потому что все болезни здесь. Они, понимаете, если вот голову ее освободить от этого, если вот жизнь радует, то не будет болезни. И если будут, то ну, они очень быстренько так вот... Мне недавно одна клиентка рассказала совершенно замечательную штуку. Вот, насколько я знаю, вот, она в другой стране живет, и мы работаем по скайпу. И ну, они все время в, в делах, все время, потому что, ну вот, купить квартиру, купить машину, вот, ну в общем, все время дела. И, конечно, муж впереди. Uh -huh. Но муж, вот, он. Да, да, да. Он такой молодец. Он все, ну как бы держится на нем. Жена при нем, как это положено, хотя тоже зарабатывает. Ну вот, вот это бегут, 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 и вот что случилось, что в какой-то один из моментов, когда они сделали там огромное какое-то дело, которое запланировали, иголка попадает в ногу. Вот наступает на иголку, и вот она попадает в ногу. Да, ну понятно, что это называется неаккуратно, э, случайно там, да? Ну вот я не склонна, что это аккуратно и случайно, или неаккуратно. Это что такое ноги? Это движение. Стань. Подожди. То есть такой знак? Да. Треба верить его в знак его будет. Ну вот, нет, не треба. Э, можно. При, как бы, если это вам подходит. Вот мне подходит, а вам не знаю. Тут есть, если вы хотите, чтобы какая-то близка вам людина зупинилась и отпустила, треба ей волки под ноги кидать, <реку> <реку> Нет, нормально. я думаю, что это происходит совершенно как-то... Э, от нас это не зависит. И ее специально никто такого не делал. Я просто думаю, что это... Ну как то так в мірі все буде? Вот, оно так странно скажіть будь ласка. Отиснує думка, що відпуску потрібно брати не влітку, а от саме десь от восени, коли ось такий, начебто, такий стан похмурий, то навпаки, коли відпуска, ти відпочиваєш і не так завантажуєшся. Я думаю, що її можна брати тоді, коли є така можливість. Вот, и когда и тебе это угу. Але ж ви знаєте, коли така от мряка, таке, ну, от все дощі, тобі не ще не потрібно на роботу йти, і, і ти думаєш, о Боже, коли ж все закінчиться. В квартирі а? зачинити всі двері, сказати. А то для инших а, а у меня плед, э, этот э, телевизор, там я не знаю, кино, компьютер. Кресло-качалка. Да, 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 ну что угодно. Поездки какие-то, вот э, семинары. Ну, то есть это, это можно лишь бы вот этот вот кусочек этого времени на себя его потянуть, как бы потому что, ну, мы же так воспитаны. не хочется, конечно, говорить эту фразу, потому что такую крамольную, но нас же так учили сначала думая о родине, а потом о себе, правда? Угу. И это очень красивый лозунг. Он такой. Ну, как бы благородный, такой благородный, угу. совершенно. Но для системы неудачный. Неудачный, потому что, ну и уже ж не, не как бы не я одна, это там говорю, что если в твоей жизни, ну, в моей жизни, со мной все будет хорошо, то с моими близкими тоже будет хорошо. И в державе хорошо. И добро. В державе все будет хорошо. Совершенно верно, да. Но если со мной плохо, потому что я вот, вот бегу Нас и Да-да-да. Все, то ничего сильно хорошего, потому что, ну, вы понимаете, что дети, например, очень активно воспринимают вот это вот эмоциональное состояние, ну, мамы, например, там, взрослого, да, они секут это просто по, каким-то нюансам. А ну, часто копируют. Совершенно верно, да, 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 Ну, во-первых, они не могут этого не делать, потому что они же наши дети, Скажите, может, есть такое золотое правило, Скільки там потрібно працювати, а скільки потрібно відпочивати? Можливо, в день, можливо, в тиждень. Але скільки часу потрібно приділяти собі? Зрозуміло, що весь час собі приділяти увагу не можна? Ні, звісно. Ну я думаю, що. Что... в какой-то э, половину дня в неделю, или вот я думаю, что это был бы совсем неплохой вариант. То есть за тыждень субботу подаруй себе, называется. Да, да, так. да. А хотелось бы кроме субботы, например, очень бы я думала, потому что, чтобы к субботе подойти каким-то, ну вот, в хорошем состоянии, а не как бы, ну вот, пашешь, Паша, да, субботу вот это, что не можешь уже Такая дешевле. реально заработать. Вот у богатых есть так, маленькие, и все равно в выходных нужно им внимание, увагу, потому что они были в садочках, mm -hmm. их сейчас зараз в садочку не mm -hmm. так, бо в mm -hmm. выходные, погулять, им нужно сделать поесть, там, поприбирать. Когда же mm -hmm. час на себя-то выделять? Восьмого э -э... дня в тиждень нет. Нет, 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 -не -не -не. это вы мне даже не говорите эти слова, потому что я точно знаю, ну, у меня же тоже есть ребенок, во-первых, ну, и я очень много других детей, людей там вижу, да, что если есть вот этот вот вектор, что как бы ты у тебя идея эта, она работает что ты должен вот это какое-то время уделить себе обязательно найдется это время оно так как-то вот вывернется что оно у тебя будет но если у тебя надо вот это вот это и вот это не получится тогда просто это важная идея ее надо держать в голове понимаете не какие-то другие я понимаю что у всех дети совершенно верно но э, тут тоже так мне я не знаю конкретную ситуацию о которой вы говорите но просто э, мамочек же я знаю хорошо так вот чтобы вы не сомневались, ребенку нужно не так много времени. С ним не надо вместе, ну как бы, с ним не обязательно вместе играть, например, два часа. Но ему надо 20 минут, но правильного времени, грамотно построенного. Да? Когда ты спрашиваешь, моя бусинка, как ты живешь? там тебе все подходит, а что тебе не подходит там в школе или в садике, или там где там тебе? Ну давай мы подумаем, что же сделать, чтобы Катя тебя не кусала, или там Петя тебя там не трогал. Мы обязательно что-то сделаем, давай придумаем. Вот это, вот это вот правильное такое общение, которое ребенка куда-то двигает. Ну а как бы не секрет, наверное, для вас, как наши мамы в большинстве, да, чтобы накормить, чтобы ботинки, чтобы шестнадцатая игра, чтобы э, игрушки убрал, которые убирать не хочет, не умеет, потому что и вообще не научен, ну и так далее, да, и тогда на это мало времени, тут и два часа будешь рассказывать, ну, а он говорит, хорошо, потом, да, сделай. Сколько вы да, мне будете да -да -да, да, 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 например, понимаете, то есть это такое, это некачественно проведенное время совершенно, да, это так, причем... Если мы же уже там про, про детей заговорили, то, конечно, вот эти все нюансы, их надо оформлять в детстве. Но не в 15 лет, конечно. Потому что в 15 лет познавать и нет. Да? да, все Соба не уже лечится Потребно Собака Ну вот лечим сейчас, пробуем что-то делать. Но это так тяжело. Потому что ну, человек 16 лет, он, он 16 лет так прожил и считает, что так можно. Так так а да, ты, ты угу. тут ему говоришь, что там убери за собой. Или там. Ну, в общем, он не хочет. Угу. Он не хочет, потому что он так привык. Поэтому, вот, а если это делать грамотно и правильно, то тогда это время, оно у тебя обязательно будет. Хоча, ну, не будем же расчаровать у всех. Э, поздно, но же можно что-то сделать. Да, можно. Просто э, э, меры очень радикальные Вально. тогда. Да, например. Да, или, скажем, ребенка, которому взрослому, там вот ему 20 лет. Кстати, это такая живая история. Я у вас была тут каким-то летом, было много раз. И приехала вот женщина откуда-то там. Ну, не буду говорить откуда. Ну, вот я, я сказала, что я... Вот это, наверное, был первый раз. Спасибо всем, кто летает, что только первый. Что когда ничего нельзя сделать уже. Да, потому что мальчику 21 год. И как бы вот он там болел, плохо себя чувствовал, ну им понятно, что родители как-то вот mm -hmm. так вот. Родители совершенно простые люди, но они, как все родители, очень любят своего мальчика, тем более, что он болеет. И вот мальчик как-то так вот рос-рос-рос, потом его поступили, по-моему, в техникум, а он не привык учиться, а в техникуме тоже надо что-то делать. Его отчислили, его к дяде на производство какое-то у дяди свое производство. А там тоже надо что-то делать, дядя не может платить просто так зарплату его еще куда-то забыла куда да а, а ничего нельзя сделать не вмея не против мотылька не хочет и не хочет угу. причем что у него как-то была пенсия по инвалидности да там 700 гривен он их тратил в один день понятное дело да и вот она приехала что делать вот после, после нашей с вами передачи а, а все ничего не сделала. ну то есть как можно конечно надо дать ему самостоятельность отправить его вот ну просто. Жирские да, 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 да рамка какие-то. Ну то какая же мать на это пойдет, вы понимаете, насколько это? А ладно, а только 21 у Денирека дали. Ну вот <laughs> же да, совершенно починается. верно. Но я еще не встречала таких мам, ну встречала, но там другая совершенно сфера, там сфера нар наркомании, там где уже вот так вот прямо, да, то тогда ну ничего не остается этим женщинам бедным, которые вот иногда на это согласны, потому что у них нет выхода буквально. А тут еще же ничего такого, как бы, то я думаю, что мама. А варто от показувати, кажуть, поки треба показувати дітям приклад власним життям. Ну, один раз пішов, позбирав іграшки, інший раз. Ні, ні, це про це плохой приклад. Ні, це плохой приклад, конечно. Ну, как зараз? как же это? это вот тот приклад, когда э, если мы берем э, ребенка на руки маленького, да, и он в волосы вцепляется, uh -huh, знаете, да, uh -huh. и мы говорим, ой, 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 как маме больно не делает так моя бусинка, да, а он не слышит, да. Да и ты, ну и... за волосы вы пропустили. Совершенно верно, да, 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 да. да. Вот, а клин-клином что... вышибается. Да. А потому что детки, они же, они эмоцию только воспринимают, но не слова, они же еще не знают таких слов. Зато mm. же ему полтора годика, он не понимает, ну мало понимает, да. А вот эмоцию понимают хорошо. И вот когда ты его там вот это чуть-чуть, там, или вот щ... ущипнуть, да, и ты его ущипнешь, и начинает плакать моя Бубочка. Да, мам, я тоже больно. Моя... Зуб за зуб. Да. Представьте себе, если вы хотите его чему-то научить. Да. Но можно этого не делать, если вас не интересует результат. Так что не мое волосе. А скажи, пожалуйста, вот у меня такая цикавость. Мои знакомые давно прописал врач лекарь антидепрессанты, чтобы она меньше хвилювалась, не знаю, работа у них такая Серьезно. Не чи можно как-то без них, без антидепрессантов? Или все-таки это уже как крайняя, крайняя ну, мера? Я, я не психиатр, ребята, я, как бы, я понимаю, что это крайняя мера. То есть это крайняя мера, наверное, в том случае, когда э, работа настолько для человека важна, что вот он ею, ну не знаю, живет, дышит, там угу. я вот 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 так вот. Аж то тогда? Занят, да. да, да, да. То тогда и ни в коем случае боится ее потерять, да? Но какие-то, видимо, не, отрицательные эмоции там испытывает. Но может быть, но это как разовое средство можно использовать, потому что ну на протяжении жизни мы же не можем. Это значит, что ну или там какой-то Взаимодействие, как бы неэффективное, ну, по крайней мере, для одной стороны явно, если ей надо принимать антидепрессанты, угу. вот да, или вот надо что-то менять, то ли в отношении, то ли в работе. Потому что нет, пока э, ваши знакомый или знакомая молодые, то ничего не будет, конечно, но когда-то ей будет сорок. О, буде. о, так да? Бо угу. знаєте, колись о, теж одна знайома пішла до теж до лікаря і говорить, ну так все погано, щось так все, ну не веселить, ну що робити? Можливо, мені щось якісь ліки випити, припишіть мені щось там, щоб мене трішечки відпустило. Він каже: А ким ви працюєте? Ну, вона розказує. Змініть роботу. Угу. Вона каже, це для мене був такий ключовий момент. То можливо мені треба поміняти відношення до мого стану. Вона каже, я почала по-іншому просто працювати. Без ліків, без ось того депресивного стану, але змінила То вона чи ні, Ні, вона працює. Ну я думаю, що це такий очень хороший примір. Тому що якщо є можливість змінити відношення вот к происходящему, о, то це прекрасно. Ну, це это, это блестяще. Это Кажуть, блестяще. коли пішов до лікаря і вийшов від нього радісний. а не в депрессии, значит, это хороший лекарь. Так и бывает. Значит, он <с advise> Иногда как... От, заходишь до лекаря, а лекарь говорит, у вас так все плохо. Виходиш, ну все ну що це за лікар. Ну це ж ще не ми там придумали, да що первоначально там коли-то во времена авіцентр ну лічі лічить же слова слово, да, Це ж потім уже почали всі хімічні, там ну спочатку не хімічні, там травки, вот ті вот всі угу. да потім уже ну а вначале да слова. Як ну, можна очистити свої думки від такого ну негативного сприйняття в технік много? Вот но одна из них такая самая простая, это да нужно контролировать свои мысли. Ну, просто от них, вот мы же контролируем, сколько времени, mm -hmm. с, там, поел ли ребенок, там, правильно ли мы одеты, ну точно так же и мысли. То есть вот эти вот мысли негативные, как бы, вот их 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 на ну, стараться. И это входит в привычку, между прочим, это не так трудно, да. Ну и, конечно, такой лично мой вот такой вариант. Нужно полагаться на это, но только мой, на как это, ну вот на течение вариантов. То есть как происходит, вот так и хорошо. То есть что бы ни происходило, я понимаю, что это для меня хорошо. Потому что у меня есть там, как я хочу. И вот что бы ни было, но это такая выучка, конечно, такая не слабенькая. Сколько это руки знадобилось для того, чтобы так себя научить жить? Ну, видите ли, я думаю, что вот, например, вам будет э, проще, это и не стыдки роки, потому что вы моложе значительно, и это во-первых, а во-вторых, как бы я уже вам это говорю, вот э, как бы со знанием дела я говорю, или как это, со всей ответственностью. Mm -hmm. а, когда взрослый, я нач... да. а когда я начинала, я была очень скептична, очень мне казалось, да ладно, ну что ты такое, я получила такое образование, тут мне такую... Белиберду, да, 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 я говорила, да, ну что вот это такое вот чертишо, но потом так жизнь вот как-то вот вот она так подвинула, как бы, да, что ты, причем так интересно подвинула, что просто совершенно, когда у меня не было шанса не не поверить это. У нас есть чуть-чуть времени. Я быстренько так, вам так, это так. расскажу, потому что это очень интересно. Я работала в Киеве в Университете Шевченко, и у меня было, мне дали такой курс читать, называется терминальная психотерапия. Понимаете, что это? Это терапия людей, которые обречены. Uh -huh. да? И вот мне дали читать зачем-то такой курс. Ну такой уже ужасно сложный курс, потому что вы понимаете, это рак и СПИД как правило, да? Ну и ты обкладываешься этими книжками, этим интернетом. Я думаю, боже мой, ты, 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 зачем вот это так? Вот, я не... а обязательно экстраполируешь на себя, потому что ты считаешь mm -hmm. про все эти стадии, вот это все другое. Mm -hmm. и... Да, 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 ну зачем вот это? Почему оно мне? Я понимаю, что зачем-то. Я очень хорошо помню, что мы были на море, а я, значит, сижу в интернете, mm -hmm. вот это все клацаю. Да? А потом я поняла, зачем. Это совершенно неразработанная тема, то есть она в академических вузах, ну вот это, потому что университет Шевченко, наверное, только по поэтому она там читалась или читается. Вот и я нашла книжку. Книжка называется "Психотерапия рака". Она есть в интернете, можно ее посмотреть. Муж и жена Саймонтоны. Вот они эту книжку написали в 71 году. Они открыли клинику, где клиника это. Я думаю, как же это никто ничего не слышал про это. В 71 году от открыли клинику для людей вот этих, которые больны раком и которые вот там им осталось немного. И поскольку жена психолог, а муж онколог, вот, они, всевозможные средства для того, чтобы вот этим людям облегчить вот как-то вот что-то, mm -hmm, вот эти mm -hmm, последние дни. Я да, хоть что-нибудь mm -hmm. им там, да, поскольку именно немножко. Вот, и начитав все же всего, попробовав все, что на свете там уже там было, вот, и причем они даже пишут там, что именно они там про, ну, начитали с чего, и я понимаю, что я это читала тоже, вот, да, и они вот взяли вот эту вот методику, вот, которую, которая для меня такая странненькая, и такая вот это да ладно да вот эти это визуализация эти мысли да вот они взяли буквально то есть это как это научные методы то есть все описано со всеми графиками все как я люблю и вот э, человеку сначала это был один человек которому предложили все было я даже помню диагноз рак мозга э, горло, по-моему с метастазами в мозг как-то вот ну то есть конец mm -hmm. да и вот ему нужно было э, ут, ну утром и вечером э, Представить себе, только представить себе, что он находится в каком-то приятном для себя месте, то ли это лес, то ли это что ты там mm -hmm. хочешь. Да, и нужно было в течение этих 15 минут представлять, что, э, ну, что вот эти себя жизнерадостным, все там замечательно, хорошо. Какая-то да да, да да, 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 светит, да, да. И вот эти клетки, какие там надо, чтобы какие там съедали, белые пожирали, красные или красные-белые, я не помню уже, как там в медицине. Что эта опухоль становится меньше, что он чувствует себя лучше. И через 3 месяца оказалось, что у него нет ни никаких симптомов. Все э, как бы жили ну, что-то случайненько, потому что ну так не бывает, да. Mm -hmm. Но потом они начали эту практику застосовывать Да-да, mm -hmm. потому что было непонятно, что это, как это так может быть, так же не бывает, да. Вот и вот через 4 года, по-моему, они сделали вот этот такой, как бы, ну, науки называется, срез, да, и оказалось, что из 154 человек, которые у них были на лечении, ну, не знаю в каком году вышла книжка, где-то в том же, половину людей живы и по сей день писала книжка, да, вот, а половину действительно умерли, умерли но эм, прожили еще значительно больше, нежели вот им там предвещали. Mm -hmm. Вот это для меня был такой контрольный, контрольный в голову, простите, потому что я поняла, что ну, работает, понимаете? даже в такой трудной, тяжелой сфере, который, ну, она не лечится, ну, все мы знаем, что это, да, но тем не менее работает тоже. Вот представьте себе. Поэтому мысли, ха-ха-ха, угу. на секундочку. Это вам не халам-балам, это очень То -то интересно. Чтобы взяли в руки все свои думки, взяли их, их надо чистить. Ну и как бы не ожидать. Мы чего еще расстраиваемся так очень сильно обычно? Мы строим ожидания. Все люди. Мы строим ожидания, что начальство угу. должно вести себя вот так, вот, например, потому что оно должно да? Вот там муж должен там понимать там что да там ну тут там еще что-то там должен там понимать потому что как же он может этого не понимать mm. да? вот а так не получается Крубочку выбудовали, а вся коробочка mm -hmm. десь, да, да не помещается есть, да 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 поэтому ну, лучше всего ну, это такой мой тоже вариант уже вот отработанный вот на на вот на этом на всем вот есть вот так вот ну хорошо, ну так себе человек ведет, ну ведет вот он, потому что зачем-то он так себя ведет. иначе с не можем. Да, или там, ну не мне его переделывать, по крайней мере uh -huh. это уж точно, да. Ну как-то те, кто летают, вот придумали его таким. Не вопрос, значит так и будет. Тому все хорошо. Красиво. Так, да? угу. А то. <рес> ну що ж, дякуємо вам. Сподіваємося, угу. що нас всі сьогодні почули, і якщо є да? в когось якісь незрозумілі такі угу. в негативні житті, ну, чи негативні думки, чи проблема, то сподіваємося, що вони допоможуть вирішити всі ці проблеми, щоб не було у вас їх взагалі в житті. Ну що ж, ми подорожуємо далі. Залишайтеся з нами.